У моего мальчика в 2 года у него появился коклюш. После коклюша у него каждый год был аллергический кашель. Это такой кашель прям ужасный. Он только сидя мог заснуть. И вот ему уже 9 лет. Я вот с прошлого года ему сделала это АМБ дала. И этот спирулину и застеру давала. Утром застеру, вечером Б. И обедом, утром и вечером начинала с 1 таблетки до 3 таблеток. Довела, спирулину давала таблетки. И вот, машалла, альхамдулилла, уже вот два курса я ему сделала. И вот я так прям рада, девочки, машалла.